товарищ полковник, мы готовы идти. Я не помню, у нас охраняйте, не покинули. Заявку нет. Сейчас мы напишем, это вот не проблема, Да, мы идем. Мы идем. Мы дойдем. мы дойдем до здания областной. Мы дойдем. Мы дойдем, мы дойдем сейчас, товарищ полковник. Мы сейчас дойдем. Да. Давай. да. Сема. Только что, только что был митинг, да, который по суду был запрещен. Сепаратист. Да. А вы нас, да. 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 да, а нас блокируете. Вы их не блокировали. А... В чем проблема? Я не буду, я я в Украине thank <laughs> Það er sérstofn Bíðu sífum Það er út fyrir

я говорю, бегом отсюда на Конституцию. Я говорю, бегом отсюда. Ребята, совершеннолетнего забили. Мы здесь власть, а мы Парня один... одного, парня хотя бы. Что с ним сделать? Я говорю, на Конституцию бегом отсюда. Парня 18 лет нету. Харьковчане власть. Вы исполнители. Они где бы исполнители? Разбили. Женщине. Женщине разбили голову. Женщине разбили. Подожди секунду, я занят. Где Валик? Я звоню. Где Валик? Кому голову разбили? Я разбили голову.

а назад его все зашли, блядь! Назад бежим! Эх, налёг! Сука, кто еще получил? Я не считаю, что мы можем спровоцировать, потому что милиция сейчас должна была стоять на нашей стороне и их выгонять. Когда они 3-4 часа назад здесь стояли. Где они были? Кого они сейчас пиздят, простите за выражение. Они их должны были разогнать и чтоб мы сюда не шли. Это ихняя работа, а не наша. <соцентричные> Є спроба уникнути провокацій, масштабних провокацій, які можуть відбутися, зокрема, там на площі є два десятки, може десяток, два десятки людей старшого віку, стареньких людей, можливо, які абсолютно хворі або відносно хворі, які хочуть повернутися там до радянського союзу, які закликають сюди російські війська, які хочуть сюди привезти війну. Я розумію, що абсолютно справедливе обурення діяльністю цих людей, але в Харківській області зроблено зараз багато для того, щоб поступово оці хворобливі всілякі тенденції усихали. Вони усохнуть у нас. І подібними, якщо ми дозволимо собі зараз картинку для е, неправильних брехливих каналів з тим, щоб вони показали про те, як молоді люди б'ють дідочок і бабушок, то е, я не думаю, що це правильний шлях до успіху України. Hani, këtë herë do të bëjmë stream, часов уже там... Подождите, да? сейчас! Да, я да не а? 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 туда ипо. Они забирают деньги этим а? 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 Ребят, ну я как бы... Понимаете, вы меня это самое, я вам говорю, вы меня не хотите слышать. за то, что сейчас. поэтому, если вы прошли один, второй, третий, ну десять человек. Просто вопрос? Когда у вас идет сто человек, это уже масса Я гражданин Украины, пускай ребят стреляют,